Отключите вентилятор, троглодиты. Нынче ветрено, клянусь великой силой. Только-только излечился от бронхита, как, пожалуйста, у шахты просквозило. Друг мой Вейдер, что-то ты меня тревожишь. Слишком долго канителишься с мальчишкой, и под шлемом гадом буду корчишь рожи. Рожи, Вейдер, это нагло, это слишком. Сплю погано, беспокоит поясница, и по морде подозрительные пятна. Если выпало в империи родиться, надо жить и не отсвечивать, понятно. Мне бы в отпуск, да повстанцы наседают, так и сдохну на своем рабочем месте. Сдохну, Вейдер, и никто не зарыдает. В эту шахту испихнете грузом 200.